Здравствуйте, мои дорогие друзья! Сегодня я вам покажу одну штучку. Вот смотрите, у меня есть эта тренога, с которой я снимаю. Она из пластика, недорогая совсем. И вот она скрипит, когда я вот, например, наклоняю камеру, вот так вот. Вот этот вот скрип, он идет на звук, так сказать, в мои ролики. Так сказать, вы, мои дорогие подписчики, уже меня шибко порадовали тем, что, так сказать, насмотрели столько, что я теперь уже вот камеру, которую я снимаю, да, купил. Я ее в долг купил. Она там 9300 рублей стоила. Вот этот долг я отдал при помощи вас. Вот, заработал и отдал. Все, значит, камера это как вот, считайте, ваша заслуга. Так что я этой камерой для вас буду снимать дальше. Теперь вот я вам покажу, как вот я расправлюсь с этой проблемой, чтобы вот она не скрипела, да. Вот я купил такую штуку. О, силиконовая смазка. Вот такая вот штука. Вот, я уже ей пользовался, но очень давно. И когда я ее смазал, когда только купил, она нормально, не скрипела. А сейчас опять заскрипела. Ну, время, все, так сказать. Вот эта силиконовая смазка, она очень вонючая. Поэтому я ее в комнате брызгать не буду. Я сейчас ее побрызгаю на лестницу. Приду, побрызгаю. И потом увидите, какая разница. То есть, вот вы слышали, как она скрипела, да? Вот, она скрипела не только вот из-за этого вот поворота, да? Но еще вот это вот тоже, вот, видите? Слышите, вернее? Вот она вся скрипит аж прям вообще. Вот я ее обильно сейчас смочу, вот этим вот. И полотенчиком вот этим вот бумажным вытру. Раскочегарю. Если, так сказать, она опять будет скрипеть, я второй раз ее смочу и увидите, что будет, какое чудо произойдет. Она не станет скрипеть. Ну, я на это надеюсь. Так, я пошел брызгать, потом я вот этот момент, что я там ходил, вырежу, я надеюсь. И будем смотреть дальше. О, вот, пришел. Штука действительно вонючая, как лаком пахнет. Вот она уже перестала вот так вот скрипеть. Вот. Тут вообще хорошо. Конечно, она еще... Можно еще там насмазывать, но вот мне главное, чтобы скрипа не было, чтобы я вот так вот тихо, раз, повернул камеру, зафиксировал ее, все. А то это... А ну, конечно, блин, ну куда это годится? Так, есть у меня еще одна треножечка маленькая, вот такая вот. Но вот она не скрипит. Но я ее и не меняю, это просто как стационар. Просто показываю вам как фотограф, любитель, большим стажем. Мой стаж, ой, 43 почти года уже, как я фотографирую. Вот такая вот маленькая. Ее хорошо на набережную ставить, например, у нас в Питере ночные съемки вести хорошо. В карман сунул, на набережную ее так поставил, и под нужным углом ее вот так вот там скорректировал как надо. И все. И там с задержкой можно делать снимки и все такое. Ну ладно, вот я вам рассказал про этот вот спрей. Сейчас вот буду еще вытирать, это долго будет. Самое главное, вы увидели эффект. Второго дубля не снять, потому что уже эта штука скрипеть не будет, как в первый раз. Поэтому как получилось, так и получилось. Все, спасибо вам за внимание. Подписывайтесь. Мне нужны только настоящие подписчики. Мне всякие накрутчики, вот эти все эти электронные не нужны. Потому что я снимаю для людей, чтобы люди, так сказать, смотрели, а не для цифр, для каких-то непонятных. Вот так. Что-то почитал сегодня, как накручивают этих подписчиков. О, елки-палки. Накручивают, да быстро как. Вон они все. Миллионы у них подписчиков-то. Небось, эти подписчики-то все и не смотрят их ролики-то. Ну ладно, я надеюсь, что у нас все будет замечательно. Значит, сегодня у нас юбилей. Было 1700 подписчиков, мелькнуло. Ну, иногда кто-то отписывается от моих этих роликов. Мне это, конечно, обидно, но что делать? Ну, видимо, это кто отписывается, тот, наверное, недоволен качеством моих роликов или темой моих роликов, что скорее всего. Да и качество, и тема, ну, тут, как говорится, на вкус да цвет. Ладно, давайте это, пока-пока. Не буду я много говорить, хотя и так много говорю.